Лечим кашель с первого раза. Насморк, кашель, любую простуду. Вот этим средством. Чеснок, лук мелко режем, накрываем ртом, а нос наружу. Вдыхаем через рот, выдыхаем через нос. Вдохнули, выдохнули. Первый раз 10 все будет драть очень сильно в легких, а потом привыкните. Раз 30 нужно будет вдохнуть через рот, выдохнуть через нос. Помогает на раз. Сразу же после этих вздохов, выдохов облегчение наступит. И кашель пройдет. Кто не верит, проверяйте. Давно уже пользуюсь этим. Весь день сегодня страдал кашлем. И потом вспомнил свое средство народное, которое, в общем-то, придумал сам. Так что поможет 100%. Я вас уверяю, даже 200 или 300. Вот такая вещь. Потом накрываем крышечкой, закручиваем и повторяем через несколько часов. Но уже никакого не будет в горле, в легких неприятных ощущений никаких. Вот. То есть еще несколько раз попробуйте так вдохнуть. Раз 10 выдохнуть через нос. И все будет нормально.